Здравствуйте! Мы ради, рады вас видеть у нас в креативном пространстве Айзон фонда изоляция. У нас сегодня двойной праздник. Мы открываем новый зал. Это самый большой зал сейчас пространство Айзон. И открываем его замечательной выставкой замечательного фо российского фотографа Виктории Ивлевой с ее проектом Рождение Украины. Я думаю, что Викторию особо не надо представлять ее. Все знают у нас. Вот есть слово. Я надеюсь, что не все знают. Спасибо. А, вы извините, я начну совсем с другого, но с того, что не дает мне спать а, уже вторые сутки. А, вчера, когда я собиралась а, ехать сюда, неожиданно позвонила женщина по имени Надя из Жованки. Жованка – это поселок около Горловки. Он находится на контролируемой Украиной территории. Но люди прописаны, там считаются в горловке, у них у всех горловская прописка. Поэтому они не получают вообще ничего. Никаких денег, никогда ни при каких обстоятельствах. Жованка перешла, была отвоевана обратно в феврале месяце. И с февраля месяца положение там очень ухудшилось. Это деревня, в которой живет 224 человека. Там нет света, там нет газа, там нет ничего. У Нади, которая звонила, Надя вырастила 14 приемных детей, сейчас в ней живет шестеро детей. У нее есть муж азербайджанец, который отказался от азербайджанского гражданства и из-за войны не успел получить российское. И они не могут из-за этого тоже оттуда выехать, потому что ему не с чем ехать, у него нет документов. И Надя умоляла помочь им приобрести генератор, потому что они готовят детям еду на костре во дворе, а сейчас идут дожди, а вчера вообще целый день был обстрел, и они сидели в подвале. А я понимаю, что я должна собирать деньги на это в России, потому что это все из-за нас. Но я оказалась здесь. Я очень вас прошу: вот там стоит коробочка. Кто сколько может, нам по зарез нужно купить им э, дизельный генератор. Э, мы можем купить бензиновый, он стоит дешево, но им негде брать бензин. А дизель они могут брать в армии и это будет бесплатно. Пожалуйста, вот, вот кто сколько может, вот сколько мы соберем, что где-то еще мы там поднаберем. А, просто я отсюда в понедельник будет здесь со мной встреча и какой-то разговор, и про проект, и про разные другие дела. И я отсюда еду в Харьков, и мы едем на машине в Жованку, чтобы что-то туда а, отвезти. Спасибо вам большое, если кто-то откликнется. А теперь как раз вот с приходом Оксаны Коневец из Одессы мы можем перейти к более э, приятным и веселым делам. Извините, что я так с этой жеванкой, но жеванка из головы просто, ну вот никак не идет, никак не идет. Там все очень, очень и очень страшно и очень и очень печально. Часть детей не учится в школе, часть ходит в школу на другую сторону через мины и, и все это невообразимо. А, а теперь я скажу несколько слов про свой проект. Хотя, честно говоря, я не очень знаю, что нужно говорить. Я как бы думаю, что если нужно объяснять фотографии, значит, фотография, может быть, не получилась. Проект этот я задумала около года назад, потому что для меня, как и для очень многих людей, которые поддерживают, поддерживали, поддерживают и будут поддерживать Украину, было совершенно очевидным, что главное, что произошло на Майдане, это рождение нации из хаоса, из хаоса, из войны, из крови, из боли, из страданий, из мучений, из смерти. Внезапно произошло рождение нового народа. И это было невероятно, смотреть на это было удивительно. И, и в общем многие в моей стране смотрели на это с огромной завистью. У нас так, увы, не получилось. Хотя завтра юбилей 25 лет Путча, который, собственно говоря, и начал развал Советского Союза, и благодаря Путчу мы разделились на разные страны. Uh, так вот, проект был задуман около года назад, как uh, моя попытка передать сегодняшними средствами, потому что фотография ⁇ это всегда то, что происходит сегодня, независимо от последующей обработки, передать сегодняшними средствами как-то попытаться рассказать о событии, которое уже ушло. Я долго пыталась найти символ uh, вот этого рождения нации и решила, наверное, несколько простовато, туповато и прямовато что это и будут, и должны быть роды. И я решила, что, наверное, фотографу мужчине это снять было бы практически невозможно, а, и воспользоваться преимуществом своего пола, и попробовать объехать всю Украину и снять роды, что и было сделано. И я бы хотела, чтобы вы посмотрели, вот все повернулись и посмотрели, вот там сидит маленькая-маленькая женщина. Таня, где вы сидите? Вот, вот посмотрите, пожалуйста, это Таня Коломиченко, мой друг. Я могу вас называть своим другом? Таня – секретарь Ассоциации акушеров-гинекологов Украины. Вот Таня, собственно говоря, благодаря Тане мой проект и получился, потому что Таня… Таня, вы можете сесть, спасибо. Потому что Таня предваряла все мои визиты в каждый роддом. Она туда звонила, она договаривалась, кого-то она знала, кого-то она не знала. Она давила, упрашивала, приказывала, просила. И, в общем, вот вела меня за руку из роддома в роддом. И без нее, может быть, и состоялся бы проект, но я думаю, что он занял бы в сто раз больше времени. А так он был построен по принципу «один день, один город». То есть это 25 дней путешествия по 25 областям а, Украины. У вас их 25, если кто не знает, а, включая, конечно, Крым. А, ничего, кроме ощущения счастья, у меня от этой съемки не осталось, потому что, а, несмотря на все мучения, видеть нового человека ⁇ это всегда такое счастье, это всегда такое удовольствие, это всегда такая радость. А, я очень рекомендую всем, здесь очень много молодых. Я очень рекомендую всем молодым обязательно прийти а, к своим половинкам, а, народы и помочь им и поддержать. Это очень важно, это очень нужно, это очень важно для женщины и это очень важно для мужчины. Это никак не повлияет на вашу дальнейшую любовь, уверяю вас. Только у, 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 укрепит ее и уг, углубит. Вот. Большой трудностью в съемке для меня было, для нас, для изоляции, которая мне помогала всячески, было придумать, что делать с Крымом. Потому что ехать в Крым я не хотела никак. Тем более, что там пришлось бы, наверное, придумывать какие-то истории, объяснять людям, которые захотели пожить в Советском Союзе, почему я делаю проект про Украину и в помощь Украине. И мы думали, может быть, сделать просто белые фотографии пустые или там сфотографировать просто какой-нибудь вид род дома. И потом вот Валер Милосердов из изоляции придумал очень простой и хороший ход. Я сняла переселенцев из Алушты и из Бахчисарая. И я думаю, что это лучше всего показывает связь полуострова с, со страной и людей, которые выехали оттуда и решили ни при каких обстоятельствах не предавать э, Украину. Ну, вы найдете крымские снимки. На этих снимках нет никаких имен. У меня сначала была мысль писать имя там или женщины, или родившегося ребенка, или папы там, где папа с ребенком есть. Потом я решила от этого отойти, потому что имя в данном случае не важно. И на каждой фотографии есть только время съемки, город и, и дата. Я думаю, что этого вполне достаточно. Я заканчиваю свою речь. Смотрите, ваша страна перед вами в моем исполнении. Простите нас. Это все совершенно невозможно. Просто невозможно. Понимаете, это, это такие мучения. До конца моей жизни будут эти мучения меня не оставлять. Что мы смогли это все допустить, продолжаем с этим жить. Многие из нас продолжают этому радоваться, как ни странно. Сказать мне больше тут, к сожалению, нечего. А, ну, я надеюсь, все-таки, что какие-то картинки на выставке вас порадуют. Я знаю, что, ну, во всяком случае, в Фейсбуке развернулась дискуссия по поводу того, можно ли это снимать. Я думаю, что это снимать можно, если не возражает человек на, на снимке, а никто из женщин не возражал, они все согласились участвовать в моем проекте. 36, по-моему, 35 украинок из разных городов приняло в этом участие. Каждая из них, для тех, кому интересно, дала мне расписочку, что она не против участия в моем проекте. Но тем не менее, да, и я думаю, что это снимать можно. В любом случае, это прекраснее, чем бесконечные окровавленные тела и развороченные пулями конечности. Вот, пожалуй, все, что я хотела сказать. Если у вас есть вопросы, пожалуйте, бриться. А так смотрите. И в понедельник, э, извините, сейчас я В понедельник, эй, э, во сколько? В 7 или 8? В, 7. в понедельник в 7 часов будет здесь встреча со мной, э, экскурсия с автором по выставке. Я не знаю, что я могу тут сказать. Но что-нибудь другое я еще буду рассказывать про какие-то, может быть, и волонтерские истории. Потому что так, так странно получилось, что я чуть ли не единственный гражданин Российской Федерации, который физически а, волонтерит на Украине не с оружием в руках, а я занимаюсь помощью мирным гражданам на юго-востоке. А, я думаю, что это лучшая часть вообще меняемой жизни. Ну, в общем, приходите в понедельник, в 7 часов, кому интересно. Спасибо.